дети. Все это называется блокада. И детский плач в разломанном гнезде. Детей не надо в городе, не надо, ведь Родина согреет их везде. Детей не надо в городе военном, боец не должен сберегать паёк, нести домой, не смеет неизменный его преследовать ребячий голосок. И в свисте пуль, и взрывание бомбы нельзя наслышать детских ножек бег. Бомбоубежищ, катакомбы, не детям бы запоминать навек. Они вернутся в дом, их страх не нужен. Мы защитим, мы сбережем их дом. Мать будет матерью, и муж вернется мужем. И дети будут здесь, но не сейчас, потом.